С вами Белфорд Камин. Мы находимся у наших партнеров в мастерской каминов Овдин. Сегодня у нас обзор новой печи от торговой марки Firebird. Печь называется Dog. Итак, распаковываем. Мы сняли упаковку с печи. Внутри мы достали следующий комплект: перчатка, дымовой патрубок, ключ для выемки зольного ящика, 4 ножки и крепеж. Теперь мы прикрутили дымовой патрубок диаметром 150, прикрутили ножки. На все это ушло у нас всего лишь 10 минут, если это делать вдвоем. Сейчас мы установим трубу, заложим дрова и начнем тестировать нашу красавицу печку Dog. Дрова заложили, сухие, конечно, лучины вверху. Начинаем разжигать. Вот он пошел, первый дымок. Чуть-чуть прикрываем дверь. Итак, мы разожгли печь. Печь выходит на рабочий режим. Идет обгорание краски. Это нормальное явление. Ну, чтобы обгорание печи не происходило внутри дома, первый обжиг печи лучше делать, конечно, на улице. Ну и немного о самой печи. Она выполнена полностью из чугуна. Имеет дымовой патрубок 150 мм. Прикрутили ножки, на ножках есть специальные регулировки, благодаря которым печь можно установить даже не на совсем ровной поверхности. Вес печи 135 килограмм, номинальная мощность 10 киловатт. Сейчас мы порегулируем ее, посмотрим, как она отзывается на свои регулировки. Итак, первая регулировка у нас подача воздуха на стекло, чтобы стекло оставалось чистым. И как видим, оно чистое. Итак, мы ее закрываем. Замечаем, что пламя замедляется, поскольку не идет подача воздуха вверху топочной камеры. Как только мы ее возвращаем в обратное положение, мы видим, что пламя начинает интенсивнее работать. Итак, вторая регулировка — это подача первичного воздуха. Начинаем ее медленно закрывать. Мы видим, что пламя становится тише. Подводим ее практически к полному закрытию. И что мы видим? Начала работать вторичная подача воздуха, дожигает газы, отработанные газы вверху топки. Это видно прямо на видео прекрасно. Как только мы ее возвращаем в исходное положение, мы видим, что огонь начинает полыхать по всему периметру. Ну и третья регулировка — это перекрытие вторичного подачи воздуха на горение. Мы видим, что особо ничего не поменялось. Он работает
когда мы как раз закрываем первичную подачу. Вот его работа. Подытожим. Печь прекрасно откликается на свои регулировки. Стекло, как мы видим, остается чистым, а мы довольны. Что же будет, если мы закроем все наши подачи? Но оставили вторичный дожик. Печь уже работает на протяжении 3 часов. Что мы видим? Мы видим чистое стекло, незакопченное, благодаря работе системы «Чистое стекло». Мы видим пламя на светлом фоне, благодаря футировке из вермикулита внутри печи, которая быстро обгорает, не оставляет следов копоти. Мы попробовали регулировки и поняли, что заявленные характеристики работают благодаря этим регулировкам. Мы видим, что в печь можно закладывать дрова большого размера. В нашем случае это 40-43 сантиметра. Когда догорит наша печь, с помощью этого ключика мы достанем зольный ящик и посмотрим, сколько пепла получилось. Итак, догорает 3-я закладка дров. Прошло уже более 4 часов. Как мы видим, стекло также осталось чистым. Сейчас мы откроем, как и обещали, достанем с помощью специального ключа зольный ящик и посмотрим, сколько пепла образовалось. Все это делаем, конечно, в перчатках. Очень жарко около печи. И достаем зольный ящик. И что мы видим в зольном ящике? Какие-то крошечки пепла. Это говорит о том, что дрова дожигаются полностью в печи благодаря вторичному дожигу, третичному дожигу. И говорят о хорошей герметизации топочной камеры. Это очень важный показатель. Мы закончили тестирование новой печки от торговой марки Firebird. Называется печь Dog. Печь показала свою технологичность. Мы довольны ей. Также всегда благодарим наших партнеров. Это мастерскую каминов Овдин за предоставленное место проведения тестирования. Ну, поставка уже в пути. Так что делаем заказы.